Всем привет! И в этом видео будет следующая часть, как в общем-то рисовать, да? то есть, вот этот плакат. Но я решила сделать вот так, потому что так намного легче, и там будет рисовать труднее, потому что там то склеено, вот это, то все. Но тут все-таки тоже плохо то, что оно как заворачивается, да. А Странно они наоборот не заворачиваются, да? Извиняюсь, если буду вот так вот, там, потому что у меня телефон что-то заряжается. Я не могу в другом месте снять, потому что только ну, тут стол и как бы компьютер будет мешать. И вот. Что мне И сейчас мы будем рисовать, что нам понадобится. Сейчас я вам скажу. Итак, для того, чтобы нарисовать, нам понадобится ластик и карандаш. берем карандаш, в общем-то, ой, извиняюсь, и рисуем какой-нибудь наборочек. Вот, например, там, 2016 годом вот тут вот, я покажу, как я что, ну, все нарисовала, и потом, в общем-то, да, вернемся. Итак, вот что у меня получилось, и дальше, в общем-то, мы можем здесь всякие узорчики нарисовать, но это будет в следующем видео. Итак, всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и пишите комментарии. Это получилось очень короткое видео, поэтому...